История моей болезни такова, что в январе 2009 года у меня образовалось уплотнение в области. Вот, как бы мы думали, что это лимфоузлы. Вот, когда начали выяснять, что это, все сказали сразу, ну как бы однозначно, что это не лимфоузел. Сказали, это наверное киста, но надо подождать, посмотреть на его характер, пропить антибиотик. Вот я пропила очень сильный антибиотик, от которого ухудшений, ну, как бы я не, особых не увидела, потому что они уже были на лицо. Я могла Бывали такие дни, когда я пила очень сильный обезболивающий, потому что у меня ужасно болела голова. Бывали такие дни, когда я могла спать 24 часа в сутки и не высыпаться. То есть я была раздражительна, потому что у меня ребенок 4 года, которому как бы не объяснить, что мама болеет, маме хочется спать. Вот. И потом летом все-таки мне сказали, в конце августа я узнала, что это не киста и не лимфоузлы, это однозначно химодектома. Для тех, кто не знает, это опухоль вокруг сонной артерии, причем самая сложная форма. Вот. В пятницу мне поставили диагноз, на понедельник меня поставили на подтверждение, послали в институт ЦТНК к специалисту и сказали, что если этот специалист мне это подтвердит, то в понедельник после обеда мы тебя ждем на операцию, потому что ждать в твоей ситуации нельзя. Вот. Но на операцию сразу я не поехала, потому что, как бы, честно говоря, струсила, не захотелось мне как-то так сразу, резко. И вот я поехала, и вот уже выходя оттуда, я вышла совершенно другим человеком. Вот я приехала в центр сюда, взяла диск, книгу, и вот как-то сама атмосфера центра меня вот как-то изменила. Вот с 21 октября, нет еще месяца, я принимаю бинормалин, свечи фиточай, и у меня нет такого, чтобы я легла поспать днем. Я себя чувствую прекрасно. У меня вообще такой прилив силы и энергии, что это просто как бы даже словами этого не передашь. И сейчас я не ощущаю ни опухоли, у меня нет никаких ни болевых, даже ни на перепады погоды, ни ничего. Мне еще врачи сказали, что у тебя будут проблемы с давлением на всю оставшуюся жизнь. Насколько вот погода прыгает, проблем с давлением у меня нет с тех пор, как я принимаю бионормалин. Я верю, что у меня все пройдет.